Я, честно говоря, даже не знаю, чем тут удивлять. Тут нужно работать. Нужно, во-первых, поздравить Украину с Днем Защитника Отечества. Хороший, правильный, нужный праздник. А что здесь из новинок, ну, в общем-то, ничего там экстра нового здесь не показывают. Уже то, что показывали в течение там, последнего месяца.

нормальные социальные условия, и помыться, и постираться, и посушиться. Ну, вот первый сейчас ставим, да, ставим на вооружение, завершаем постановку. Пять человек одновременно моются на одной заправке, нужно помыть порядка 10 раз.

To us and, uh, there was, it was cold Everything that from day, from it was raining, from and from and from and from what the was planned initially. Yes, sir. Okay, So this thing goes the May, June, July, August. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah, four months of spring, summer, and then... Uh, yeah, it, it, it drops. Oh, it's foggy in the mornings. I mean, Just being around the great things, really. いいですね。 там немного чем толкаться, а, а то, ты сдал. Я понял. Вы думаете, что да? Я думаю, что да. Сейчас гвардия насколько она имеет применение, но ну, тех танков, вот Но надо установить уже, сделать стационарную позицию для оператора, чтобы он сел, Пока. Он не будет вытягивать, носить этот куда-то. Все. Приехали, навели, выстрелили <клево> и ушли. То есть, в данном случае скорость будет играться намного лучше, намного важнее, чем они сегодняшний день, есть, вы, Мы на Украине выпускали десантные автомобили. Можно продолжить выпуск, выпуск этих автомобилей не на китайских ставках, а на наших границах. А в альбомском автомобиле, в Лазерной авиации. У нас был автомобиль эвакуации на Лубском автомобиле, на заводе, а не на Львовском, но он... УАЗ, да, УАЗ десантный автомобиль. Она была машина-транспортер переднего края, это было в Я думаю, что баги она... Нет, она большая, конечно, а то, что сбрасывали были с десантом, называлось... Она низкопольная, она плавающая, да. У меня есть такая, но это уже реалитет.